Ну что, дорогие друзья, еду по дороге, получается, на сегодняшний день это Харьков, Чонгар. Вот хочу показать, что такое ремонт дороги, каким образом он производится, каким образом это реализуется. Ну, в общем, что? Впечатление очень приятное, очень достойное. Качество дороги. От того получаешь удовольствие, от того, как едешь, какие возможности автомобиля и какие, дороги все-таки умеют нас делать. То есть обочину зачистили, судя по всему, как видите, ну не до конца, но хотя бы как-то. Дальше что здесь еще? Здесь у нас, вы видите, достаточно плотный трафик движения на сегодняшний день. Машин достаточно много, но за счет того, что скорость достаточно высокая и есть возможность где обогнать, как видите, пока все хорошо. Очень хотелось бы, чтобы к началу сезона уже завершили ремонт, но судя по тому, каким образом он ведется, то я думаю, вряд ли до Запорожья не успеют однозначно. Сегодня, как ни крути, на сегодняшний день уже 26 мая, и, судя по всему, просто не успеют. Но я думаю, что то, что уже делается, уже хорошо. И, как говорится, таких дорог у нас не было уже давно. И чем больше ее будет, тем успешнее мы будем. Ну и скорость передвижения однозначно лучше, и расход топлива однозначно лучше. Но можете посмотреть, у меня 8,5 литров, то есть это как бы для такого класса автомобилей вообще идеально, можно сказать. Так что все замечательно, все прекрасно. Двигаемся вперед. И я думаю, что у меня все больше зреет уверенность в том, что все-таки у нас будет все улучшаться. Почему? Потому что так как мы реально сколько лет, вон клубничку продают, не знаю, снаряться не буду. Сегодня в Михайловке брал по 60, но ее достаточно уже много. Я думаю, что каждый день будет цена понижаться, и будет возможность людей все больше и больше купить. Так что вот такая вот сейчас дорога, такое вот настроение. Ну, я надеюсь, что дальше будет еще интереснее. Ну, видите, клубники достаточно много, то есть стоят люди, продают, зарабатывают копеечку. Ну, движение по трассе тоже, вы видите, достаточно объективно напряженное. Судя по всему, все вышли из карантина. Но я по тому, какие транспортные средства двигаются навстречу. Харьковская фура пошла. Ну, газелька не в счет, однозначно. Это наша. Так, это у нас что? А Донецкая фура. ВН, это Одесса. Днепропетровск. Ой, ну, то не увидел. Ну, в общем, как видите, с разных городов. Полиция, судя по всему, стоит впереди. Ну, как-то вот так. Так что, дорогие, все движется в лучшем направлении. Нет, это не полиция. Ага, вот они уже, наверное, комплексы эти, которые передвижные, которые строят дорогу. Ну, автомобили разворачиваются. Здесь, судя по всему, запас щебня, скорее всего, что где-то недалеко. Ага, это не делает запас. Ну, такой объем
щебня. Ну, съезжать не хочется, но надо, блин. Полиция навстречу ехала. Вроде бы ничего не нарушал, так что все хорошо. Ну, вот такое вот движение, вот такая вот обстановка сейчас на дороге. Обочину тоже вон делают. Сейчас попытаюсь заехать. Здесь у нас вроде бы так получше. Оп. Возможность есть. Да, но расход топлива, конечно, 8,4. Блин, давно я такого расхода у себя не видал. Изумительно. Черешню продают, вино, клубнику. Ну вот уже Каменское проезжаю. Здесь уже как бы пока вот получается от Зеленого края это не двигается вперед. Ага. Сейчас он, судя по всему, на мосту что-то делает. В общем, всем без аварийной езды, удачи на дорогах, счастья, любви, здоровья, только хорошего, прекрасного по жизни. И пускай во всех все получается.